І привіт привет Я краб, і це довгожданий день, там, де наконець буде весь день, як я буду грати тільки з грузин. Можна грати з золото, можна грати з вишки. Просто грати тільки з грозин.

отправила шестерочку в лобби. Но я зря я взял, закуп. Потому что с предыдущих видео я отцел степочки по чуть брал закуп. На фармы, так сказать. На закуп. У меня еще там такая самое нужно взять. Потому что я вообще закуп не купляю. А так, если инвентарь типа есть, ну... Я его буду. И Блин, пригодится, то что я не бы там сто процент еще умер, то что щедриха есть, чека у меня есть. Жалко, что филка, но ну шо? Ну примесь я закончил за твою воздух. реально гроза такая имба просто. Завтра я еще не решили какие-то блюда, но скорее я, я буду там изолить всяких, ну короче, разных фушек. Думаю, я еще не решил, но может еще скорее или что-то типа такого. Ну, побачим. Ну, я не, не думаю, что я решу все-таки им Хотя у меня еще весь день в один. Сейчас кика утро. Но кашка это слишком типа легкая ну, и типично. Ну, типа. Это такая уже самая обычная. Потому что я привык уже зумкашки делать. Какую-то такую бушечку, за которую я очень нечасто играю. Если по нашим важням О, не, не. до меня Я его убью Не пойди до мене. Я не пойду до тобой Нема ничего Может это я народ кувырнул? Ох, это нас, ну, нормально. Это первая катечка, в принципе. Сейчас думаю, будет где 5, и не так, чтобы я победил Зачем я пострелял? Не получилось, Олег, ты не что я вообще не побачу дымы. Хотя, может, как раз я побачу, именно из-за я побежал. Ехали. Ну, зато и дым не Розовый. Ну, хорошо, Ну и радик. Ладно, одним наверное не надо играть. Тоже все-таки сегодня день розой. кстати, это не здесь там, там до Что у него радка есть. Вон. Слиток, видишь, я сейчас попал, что я нашел слиток. Если ты не показал. Стрелить такие старинные это уже. Блин, мое. Да, планшеты. Конечно же, это тоже будет удачная катка. У меня какие-то почки там, ну, фиолки или... У меня какие-то розовые там планшеты, что-то типа такого. <coughs> ну, бла бла декора. То... Мои не сыпать дуже хорошо. Ну, уже, типа, с слит... У вас слитка уже старинная монета. Еще чертеж. О, блин, уже есть. О, мой. Если-то буду я на лавке сыпать. Чего я его на него она не ну, это, наверное, бомжик. Наверное. А, он типа охотил вот так вот. Да. Наверное, да. Блин, надо вот так бы отраскидывать, чешу. Не я ну все-таки да на надо любом, брать. так ладно О, Ужас, следочек. Думаю, можно стрельнуть. выкинуть. О мою. Прикиньте, я просто с каждого сундука вообще а слиток. если будет хотя бы стоимость 3,5. 5 це будет просто шикарно тоже завтра не забываем у меня будет все таки да я вспомнил что я вчера еще чуть-чуть размышлял 10 000 я лишь полико короче чтобы играть не знаю, Вроде бы баланс я купе у меня на данный момент около 4 миллионов. А тут, может быть, еще где-то, ну... Ого. Ничего себе. А тут э, в этом бою еще где-то плюс 2,5. 2 И с таких утра еще будет где-то таких 4 каточек. если так еще когда еще будет 4 это просто ну, да на каждую каточку это буду сыпать ну так хотя бы 5 лями мм, ну, даже 6 я думаю можно нафармить ну да я тут золото Ну походный походу мне дурак. Ну и на чем каждую кладку буду больше и больше стоимость, нет? Кстати, кстати, на это че этой Николы наиграют лужители, пытаюсь вообще, типа, ну, если на пушку, типа, вес не наставить, пытаюсь. Лужитель. ну это че? Короче, сейчас расскажу. И из-за того, что у меня такой чувство, как пушка мне не что там стреляю, я не могу, короче. И звук какой-то такой. Что тут сказать, просто не нравится. Я не могу точно что так играть. Если он чуть-чуть Ну Милышок. Вот из-за этого я тоже очень сильно люблю... Ночник. Вот так, опа! Смотрим. Самое интересное, что противник, ну тоже, типа, им кашки лучше, тоже ночник был. Дети, по поводу, Ой, сейчас мы можем по поводу следующего сезон. Что у меня будет в начале метро? Тогда у меня не будет ни рубрики, вообще никакой. Не, ну тогда, конечно же, за сколько, получается, <клес> за сколько времени, ну, то должно правильно измениться, ну, время... ну цей, мнение. Но, как на меня, будет самое лучшее что это было бы не как это типа первый тиждень. я буду играть и какая там звукашки, ну типа как обычно, то что ну просто буду развиваться. Такие когда уже до сезона пройдет, балансик уже будет по 20 лямчиков, а будет заполнен. Я забыл здесь, может, тикать через... Ну, точнее, шипит. Под... Здесь 14 дней. Не мешай. Ну, и, короче, вам забыл крапать, пихать, поставить лайк. Ну, и пока пока дружишь хорошо